Не забудьте подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Напишите имена в комментариях, чтобы мы помолились за вас и ваших близких. Поделитесь этим видео с человеком, который нуждается в этой молитве. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Царю небесный, утешителю души истины, и же везде. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, имени и присни во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше, святый, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присни во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да светится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твоей царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Я по целебному источнику притекаю к Тебе, Амвросий, Отче наш, Ты, Бог, на путь спасения наследно наставляешь, и молитвами ответы на пасти охраняешь. Я по имени не дерзновение.
апостольскому житию подражают вехвести все красное скороприходящее тленного мира сего, и стопы свои направил сих духовному учителю и прозорливцу старцу Лариону, да наставит тебя на путь истинного жительства и благословит на подвиги спасения. Он же, провидев грядущее твое богоугодное житие, послал тебя в обитель Оптину, и там отобрел и себе доброе пристанище, все увидевши таковое Божие изволение тебе, глаголем сицевая. Радуйся Богом и равная отрасли благочестия родителей. Радуйся из младоле твоей Господа возлюбимый. Радуйся книжней мудрости, усердия от юности милый. Радуйся святых отцев духоносное учение познавый. Радуйся скорой гибнущим благ мира сего отвержений. Радуйся, нетленных сокровищ, неославное желание. Радуйся, Божие произволение, спасение души твоей исправы. Радуйся, благословение на путь монашеский получили. Радуйся, преподобнее Авросия, Богомудрый учителю веры и благочестия. Иди сердце твоего благое намерение, Христос, предначерта узкий и тернистый путь твоего спасения. И когда вылоси внезапно на смертном одре болезни, дади Господу обещание, аще исцелить тебя, всего себе предать и подвигам иночества. Восстав же по милости Божией содра болезни, абия прославилась все щедрого Бога, врача души телес зовя. Аллилуйя! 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 Разум божественный в Писании стяжав, страсти Божиим помышлял еси, как о Господь устроит грядущий путь твоего спасения, и как оступить и на стезю многотрудного и скорбного монашеского жительства. Мы же, девящиеся твоему благому намерению, воспеваем ти. Радуйся на Бога промыслителя, всю надежду возложи. Радуйся, дух моего благоизволения взыскавый. Радуйся, всякое испытание во спасение души понести готовый. Радуйся, совести своей обеление последовый. Радуйся, увеселение мирская возненавидимый. Радуйся, богатство земное невозлюбимый. Радуйся, Богу единому поработать и всего себе подвинувый. Радуйся, тому дочери угодить его скотевый. Радуйся, преподобный Амбросие, Богомудрый учителю веры. Силою любви утверждаясь в вере, поревновал еси евангельское житие стяжати по образу преподобных отцев церкви древняя, егда же дадите Господь разумение сего благоугождения, воспел еси со умилением аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Имея крепкую веру во благое промышление,
благословение родительское и смиренно молил еси владычицу, да управит путь твой, мы же видящие твое неотступное упование на милость Царицы Небесной поем ти. Радуйся, Боже, Матери верной, разлюбленное чадо. Радуйся, ее священного покрова силы тайное постижение. Радуйся, благословение родительского чрезвия, образ добродравный хранителю. Радуйся, заступницы усердной, обладного великого читателю. Радуйся, многочастным ночи молитвы к несвязно возносили. Радуйся, небесные помощи огни, они постыдно восприемы. Радуйся, так и утешение в сердце своем обреты сладостное. Радуйся, я по умилению приял и сиплодвижное. Радуйся, преподобный Амбросие, Богом мудрый учителю веры и благочестия. Бурею помышлений движим и пришел еси в обитель преподобного Сергия Радонежского, да укрепит твое сердце на подвиги предстоящего иноческого поприща, сия России чудотворец и учитель монашеского делания, преизливающий от раки своих честных мощей токи благодатной помощи. Умилився же там у сердцем, взывал еси с радостью. Аллилуйя! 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 Благочестие богомудрых отцев и старцев Оптины пустыни, тайно оставил еси мир и вся яже в нем, и пришел еси, не обинуяся во обитель сию во смирении души, во еже спастись и угодить и Богу. Мы же, видящие вящую ревность души твоя, приносим тебе хвалебную песнь. Радуйся, древнее благо мира сего, милость тоже минимы. Радуйся, сладость церковную познали. Радуйся, в обитель святую вселилися. Радуйся, всего себе Богу отдали. Радуйся, заповеди Божие миленостно исполнили. Радуйся, плоды Христово учения славцы вкусили. Радуйся, подвига святых отцев ревнителю. Радуйся, чистоты душевные неусыпной хранителю. Радуйся, преподобный Амбросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Богозданная пустынь приятия, яко в объятия отча, неужели кротко вселился иси, и там опелье понес иси труды послушания, келье великого старца, Бога просвященного льва, им же наставлен был иси к духовному деланию, увидев же сладость отречения, воли своя, возопил иси, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Твое иноческое преуспение, облекоша тебя отцы пустыни, в ризы схимы великия, исподоби тебя подвига начальник Христос, благодати ангельского чина приобщитеся,
всего ради вопием Ти. Радуйся всем сердцем Бога возлюбимый, радуйся всею души Ему послуживый, радуйся верующий многие труды непреложно утвердивый, радуйся надеждою на помощь слыши себе вооруживый, радуйся любви евангельские сокровища, радуйся даром Духа Святого вместилище, радуйся подвигам монашеских воине доблестный, радуйся равнам и скажития подражателю предельный, радуйся преподобный Амвросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Проповедник православной веры истинного жития во Христе Иисусе явился Иси, противно Евангелию Церкви учения отрицая, и многие от пути заблуждения обратились и ко Христу Жизнодавцу, Твоя благодарственна, Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Насияло сияко свяща многосветлая в земле российской, просвещая всякого человека, приходящего к Тебе, светом истины, люди же обременения грехми и скорби многими, обретоша в Тебе богоразумного наставника благочестия и доброго Отца всем немоществующим, страждущим и уничиженным, воспевающе таковая. Радуйся, святимниче православные страны российские, радуйся, зерцало божественная любви, радуйся, столпи веры апостольские, радуйся, каменью надежды жизни вечные, радуйся, наставниче во всяких обстояниях Бога дотмогенный, радуйся, проповедниче покаяния рачительный, радуйся, врачу недуга телесный, радуйся, целителю болезни душевной, радуйся, преподобный Амвросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Хотя последовать и самому Христу подражал еси ему всеусердно, всем книгой Его на себе и научился от Него кротости и смирению, обрел еси покой души своей, зовущей присно. Аллилуйя! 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 Вошел еси по лестнице духовник совершенству ангела подобному, простерл еси лучи любви своя по лицу всея земли русские, и привлекл еси к себе знатная и худородная, мудрая века сего и немудрая, вопиющая к тебе сицевая. Радуйся, гради верху горы своей, радуйся, светило мрак неведение прогоняющее, радуйся, вся немощная врачуяй, радуйся, от бед и прещений вражеских избавляй, радуйся, печальных утешителю, радуйся, жаждущий духовный напоителю,
крестного мудрого небега сего причителю. Радуйся многих заблудших на путь истины направителю. Радуйся, преподобный Амвросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Странникам и пришельцам в земном мире предстал еси, взыскующим града небесного, и понесла еси тяготы и немощи, ищущего у тебе помощи ближнего. И так исполнил еси закон Христов, пая с благодарением Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Весь огнем божественной любви исполненный, крест многотрудной болезни телесных пронесу еси через все твои иноческое житие, терпение стяжав душу твою по слову Евангелия Христова, и всех нас научил еси безропотному крестоношению зовущих ти. Радуйся, воздыщущих спасения, радуйся, образ истинного послушания, радуйся, сам тяжкий недуги до конца претерпеть. Радуйся, приходящие к тебе болезни и печали, терпению научивы. Радуйся, пастырь твои, я изрядной души попечителю. Радуйся, алчущий жизни вечные питателю. Радуйся, видимый покровитель. Радуйся, непокорный к воле Божией вразумителю. Радуйся, преподобный Амвросие, Бога мудрый учителю веры и благочестия. Все естество человеческое в болезнях и телесных немощах испытал еси, плод распялся страстьми, похотьми, и молитвы неустанно отгонял иси, напасти искушения лукавых духов, и тем все научал иси, противостать и козням дьявольским, взывая с верою Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Спасы мудрых, не ведавши силы веры православные, отметалось и Словом Божиим, и чистым житием Твоим, и воистину воссиял иси, яко святозарный стол благочестия и хранитель святоотеческого предания, усердно прилагая древнее Писание Церкви, письмена удобовразумительные, мы же дивящийся трудом Твоим воспеваем сице. Радуйся, веры правы адаманте, радуйся, жития по вере крепости, радуйся, духа благочестия насадителю, радуйся, добродетели христианский сеятелю, радуйся, подвига старчества преуспеяние, радуйся, множество иноков духовное просвещение, радуйся, приведите по спасению, радуйся, обратимы многие грешные к покаянию, радуйся, преподобный Амвросие, учителю веры и благочестия. Постися взыскующим Царства Небесного, спомоществуя, верный путеводитель явился еси,
мирские духовные управляя, наконец жилец своих многое труды положил си, обитель Шамардинскую Богим устрояя, да сестры тая обретут душевный покой и спасение, воспевающий песень хвалебную Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. И прибежище было сичадом Твоим, молитвами неусыпными от демонских наваждений охраняя, на невидимую брань с духи злобы вдохновлялась и гордость и славолюбие смирением упраздняя, тем же радующийся зовем Ти. Радуйся, стрелы вражей угасимый, радуйся, демонские полки победи. Радуйся, бремных от духов злобы освободивый, радуйся, из темницы страсти многие души изверги, радуйся, любовью и молитвами заблудшие к Богу обративы, радуйся, сироты, вдовиц, добрый попечителю, радуйся, водительство иноков и иноким богоносный свидетелю. Радуйся, смиренно мудрее и кротости добровластной проповедниче. Радуйся, преподобный Амбросие, Бога мудрее, учителю веры и благочестия. Скорому помощнику в нуждах и печалях всем, к Тебе с верой и любовью притекающим, до конца дней своих был еси чадолюбивый Отец страждущих и обремененных, чающих утешение души, тем же неложно прославляется Тобой Бог, дивный во святых Своих, зовущих непрестанно Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Добродетели, видишь в Тебе все концы страны нашей, Отче наш Амбросие, яко в терпении и смирении земное странствие скончал еси и исполнил еси вся, я же заповеданном Христос во святе мучении, и приселился еси от земли на небо, вниде в радость Господа своего, яко верный раб Христов, тем же радующийся вопием Ти таковая. Радуйся, слуга усердный, сотворимый волю Господина своего. Радуйся, воине Христов, суету житейскую оставили. Радуйся, Богу единому послуживый. Радуйся, все заповеди Божии исполни. Радуйся, обители небесные, удостоивайся. Радуйся, горние славы, приобщивайся. Радуйся, наследниче жизни вечная. Радуйся, угодниче Божий припадный. Радуйся, преподобный Амбросий. Бога мудрый, учителю веры и благочестия. Благодати Божие, сокровище некрадомое унаследовал еси, и тихое безмятежное пристанище на небесах обрел еси. Действием же промысла Божия дни торжествуемого тысячелетия крещения Руси прославленный клику святых причислен был еси,
ныне ублажающе памятую святую поэмсии. Аллилуйя! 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 Поющее Твое всероссийское прославление и обретение честных мощей Твоих, возносим Тебя ко благоухание кадильное, смиренные наши молитвы. Не забудь чад Твоих, почитающих имя Твое святое и взывающих к Тебе благодарение. Радуйся, в Руси божественного не смейте эти заименитые. Радуйся, церкви православная, честная похвала. Радуйся, лика святых угодников причастниче, радуйся, сонма преподобных отцев сотаинниче, радуйся, пред престолом Бога Всевышнего наш первый предстателю, радуйся, пред судом Божиим наш светлый податаю, радуйся, на странствующих юдоли плачевный путеводителю. Радуйся, о всей земли российской неусыпной молитвенниче. Радуйся, преподобнее Амбросие, Бога мудрый учитель веры и благочестия. О дивный угодниче Христово чудотворче, преподобнее старче наш Амбросие, прими ныне малое моление, недостойный чад Твоих, не остави нас в скорбях и болезнях, приди, простри руку помощи, настави нас на путь покаяния и спасения, во есть же избавитесь муки вечные, да Тобою присно славим Бога, вопиющий Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя! Христов и чудотворче, преподобный старче наш Амбросие, прими ныне малое моление недостойных чад Твоих, не остави нас в скорбях и болезнях, приди и прости руку помощи, настави нас на путь покаяния и спасения, во еже избавитесь муки вечные, да Тобою присно славим Бога вопиющий, Аллилуйя! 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 Вся красная и скоро приходящая тленного мира сего,
и стопы свои направил еси к духовному учителю и прозорливцу, старцу Илариону, да наставится на путь истинного жительства и благословит на подвиги спасения. Он же, провидев грядущее твое богоугодное житие, послать его обитель Оптину, и там ты обрел еси себе доброе пристанище, сие увидевши таковое Божие изволение о тебе, глаголем сицевая. Радуйся, Богом избранная, опресли благочестия родители. Радуйся, изволение твое, Господа возлюбили. Радуйся, княжней мудрости, усердие от юности имели. Радуйся, святый концерт, духоносное учение познавы. Радуйся, скоро гибнущий благ мира сего отвержение. Радуйся, нетленных сокровищ, неосплатные желания. Радуйся, Божие произволение, спасение души твоей славы. Радуйся, благословение на путь монашеский получили. Радуйся, преподобный Амвросие, Бога мудрый учитель веры и благочестия. Избранный угодничий Божий, чудотворче, великий старче Амвросии, оптинское похвалу, и всея Руси дивный наставниче, прославляющий твои в подвизах изрядное житие, приносим ти многохвальные пение. Ты же, яко имея дерзновение ко Господу, молись о всех нас, чадях твоих, со умилением зовущих. Радуйся, преподобный Амвросие, богомудрый учителю веры и благочестия. Радуйся, преподобный Амвросие, богомудрый учителю веры и благочестия. О преподобному и богоносному отцу нашему Амвросию, старцу оптинскому, с умилением помолимся. Преподобный отче наш Амвросие, моли Бога нас. О великий старче и угодничий Божий, преподобный отче наш Амвросие, оптинское похвало и всея Руси учителю благочестия, славим Твое во Христе смиренное житие, им же Бог превознесе имя Твое, еще на земле Тебе суща, наипаче же венчатя небесную честью, подшествие Твоем чертов славы вечные, прими ныне моление нас, недостойных чад Твоих, чтущих Тя и призывающих имя Твое святое, избави нас Твоим предстательством пред престолом Божиим, от всех скорбных обстояний, душевных и телесных недугов, злых напастей, тлетворных и лукавых искушений, ниспосли Отечеству нашему, от великодаровитого Бога мир, тишину и благоденствие, буди непреложный покровитель, святые обители сия, в ней же преуспений сам подвязался иси, и угодил иси всеми в Троице славому Богу нашему. Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Премудрость. Пресвятая Богородица, спаси нас! Честнейшая Херувим и славнейшая без сравнения Серафим, без истления Бога Слово Рожшее, сущая Богородица, Тя величает!
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, преподобного и богоносного Отца нашего Амвросия, старца Оптинского, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человека любец. Господи, помилуй, Господи, помилуй.